Здравствуйте, Андрей Широков, клуб «Эффект Целителя». Мы поговорим об инфекционных агентах, о болезнях бронхолегочной системы, верхних дыхательных путей, вирусы, бактерии, микотическое поражение органов дыхания, точнее лимфы органов дыхания. Я хотел здесь сейчас привести такой интересный, даже не анекдот, а это быль, то что студенты медицинских вузов, ну и вот я получал тоже околомедицинское образование, высшее фармацевтическое. Известно, что когда они проходят различные патологии, многие находят у себя признаки вот этой болезни. Я сам у себя проверял, не даун ли я, потому что там вот другой череп. То есть это не шутка, это серьезно. И видите, когда идет массивная такая атака по поводу так называемого страшного страха, да, вот вируса, и описываются, различные симптомы, туда как бы все что угодно теперь приписывается, и я уж молчу о том, что там человек уже и 90 дней может заражать всех вокруг, и бессимптомно болеть, бессимптомно заражать. И я наблюдаю следующее, как я это вижу вот среди моих пациентов. Люди иногда имеют совершенно различное поражение. То есть, например, это бластомикоз, микотическое поражение органов дыхания, и бронхов, и лимф бронхов, лимфа легких, лимфа горла, лимфа носоглотки. И на фоне уже этого бластомикоза могут обостряться различные ангины, то есть уже бактериальное осложнение идет. А есть люди, у которых есть реально вирусное поражение, горла, и в том числе вот того самого вируса, о котором так много говорят в 2020 году. Вот буквально вчера, у одного из членов нашей, скажем так, команды, я увидел, что, сейчас активно идет там температура, понятно, вот эта симптоматика, это ангина, но вообще-то там 3% еще мощность, это тот самый вирус. У человека он, скорее всего, был уже какое-то время назад, например, там вот, может быть, 10 дней назад он заразился, он достаточно легко это перенес. Как, например, я в свое время тоже часто грипп мог перенести на ногах, почти не заметить там, немножко что-то там поднялась, где-то там, может быть, температура, настроение другое, но следом может идти обострение, например, бактериальное, причем в данном конкретном случае это условно-патогенная микробиота взбунтовалась на фоне ослабления вот этого иммунитета. Вирус ударяет по иммунитету. Но при этом люди могут находить, вот особенно под влиянием средств массовой информации, увидеть, что да, вот и у меня потеря обоняния. А потеря обоняния, да, она может быть при совершенно различном поражении органов дыхания, и это не является стопроцентной симптоматикой какого-то одного вируса. Так же, как люди, собственно говоря, обращаются с какими-то такими общими диагнозами, как там диабет, либо артеросклероз, повышенное давление, это уже это проявление глубоких, серьезнейших, скажем так, дисфункций и неполадок в организме, с нарушением во внутренней среде, с накоплением в ней шлаков, токсинов, с деструкцией клеток, да, и это уже проявление. Здесь как бы немножечко для тех, кто не попадает на консультацию и вот сейчас как бы либо думают, что, может быть, пронесет мимо,
тогда я хочу предупредить, что бластомикоз цепляется к людям с клеткой 6,5, например, и он достаточно цепкий. Я вижу, как он цепляется и к деткам, и к взрослым, и среди моих пациентов есть люди и фруктоеды, и кто вот активно занимается здоровьем, и их не миновала сия участь с бластомикозом, то есть микотическим поражением лимфы, органов дыхания. Это неприятный момент. Дальше, что касается, например, вируса, то, ну, извините, коронавирусы были известны уже несколько десятилетий назад. В Советском Союзе их изучали еще в 70-х. Они ходят, они мутируют, как и вирус гриппа, да, и в составе острых респираторных вирусных инфекций, ну, вот около, по-моему, 13% занимали именно коронавирусы. И если от гриппа, я не вижу, чтобы прививки от гриппа помогали реально, потому что люди как вот болели, так и болеют, и он все время мутирует, да, и почему вы решили, что переболев там один раз вот этим вирусом, вы там через полгода не схватите какой-то его другой штамм? Я сейчас не хочу обсуждать, что кто-то специально запускает там вирусы, что почему-то откуда вообще берутся вакцины, которые там годами нужно разрабатывать. Эти вопросы задают сейчас очень много другие блогеры, и чем больше этих вопросов, тем как-то все это становится слишком подозрительно. Но могу по себе сказать, что когда ты выходишь на другой уровень частоты, восстановленности, то, ну, больше я не спасаюсь, там, не убегаю от вирусов через там усиленный спорт, какие-то бани, хотя это было бы тоже неплохо, именно физкультура и умеренные тепловые воздействия, но раньше мне просто приходилось все время спасаться от этого, то есть максимально стимулировать иммунитет и поднимать адаптационные возможности организма, а иногда это может вылиться все-таки в то, что, знаете, загнали кобылку. Со мной такое тоже приключилось. И потом я на какое-то время я вышел из всяких ОРЗ, ОРВИ, но свалился, потому что подняло слишком серьезные процессы в организме, то есть на грязном организме стал давать слишком большие нагрузки. Так вот, ну, я смотрю, как люди, которые много озабочены ЗОЖ, и в том числе в нашей команде, вот, и клуб Эфлер, и на наших телеграм-каналах, посвященных и нашему клубу, и люди вообще-то вот хватают и бласта этот микоз, и на фоне его осложнения. И вот, пожалуйста, и этот страшный вирус также не проходит мимо. И даже не щадит малолетних фруктоедов некоторых. Ну, так сказать, новоиспеченных фруктоедов, потому что пока я не вижу, чтобы совсем чистенький ребенок полностью на фруктах там, да, вот заболел. Все-таки у всех есть какой-то такой бэкграунд. Я в этом ключе хочу просто, ну, сделать очередное такое предупреждение. Не пугаю, но я бы на вашем месте начал бы профилактические меры, точнее даже вот пути к исцелению уже сейчас, не дожидаясь, когда вас что-то все-таки догонит. Это не очень приятно уже при температуре 38, с собачьим кашлем каким-то, да, предпринимать меры. Ну, у нас, как всегда, пока гром не грянет. Вообще, вы видите, инфекционные агенты становятся все более агрессивными. Может, рукотворное, это не рукотворное. Сейчас дело не в этом. Значит, воздействие различных факторов, испытывающих нас, становится все более сильным, агрессивным. Это неизбежно, вот, особенно для тех, кто живет и в городах, и кто, к сожалению, люди подвержены и частотной атаке, которые, вот, говорю, не только я, посмотрите, то есть идет и частотное воздействие, и оно достаточно мощное становится. Дальше идет воздействие через психическую атаку, то есть вызывает стрессы. И видите, не зря люди у себя теперь находят все время вот симптомы какого-то страшного страха, да. И даже когда у них нет этого вируса, они его уже находят. Ну как же, ну вот же о нем же говорили все время, я же должен заболеть. Ну как же так, если все вокруг вот помирают, да?
И воздействие, вы видите, испытывают инфекционные агенты, но все-таки разные. А это не только вирусы, бактерии и микозы, это и глистная инвазия. И вообще-то у нас есть простейшие промежуточные формы, такие как РНК-плазмиды, вирусы, бактерии, назову я их, промежуточные. То есть дальше бактериоподобные между простейшими бактериями. Возможно, еще какие-то, да. Важно, ну, если вы работаете билокационно, вы можете уже смотреть, сколько каналов у вас, да, инфекционных агентов, и вычислять. И что касается вот лечения, ну, для многих, вот я вижу сейчас, смотрю, что вот люди изучали мой, видимо, канал, да, им нравились какие-то мои там идеи, но вот по сути они все равно сейчас болеют. Но у меня есть такое подозрение, что вы чем-то там, скорее всего, занимаетесь не тем. То есть вы рассуждаете, там, спорите, вам вот интересно, бананы, не бананы, значит, вот, можно, нельзя там что-то запихнуть в рот. А конкретно речь идет о том, на физическом уровне, какая у вас среда, и что с вашей клеткой, и что с вашим иммунитетом, что с вашей функциональностью. Требования, внешние требования повышаются. То есть, понимаете, вот вы готовились поступить в институт, пришли, а вот после вашей сельской школы, вот как бы, ну, я тоже с первого раза не поступил в институт. Хотя готовился, но за год поднял все-таки свой уровень, да, и колледж этому помог. Вот, понимаете, здесь можно кого-то обвинять, виновата школа, родители, не знаю, у меня там прыщи были сильные, тоже меня это как бы, то есть, ну, либо мы ищем виновных из них, либо мы занимаемся собой. Но требования, понимаете, когда в ГИМО требования, ну, повыше, чем институт какой-нибудь оптики, есть такой, когда мне рекламировали в Питере, говорили, ну, диплом ты получишь, корочка будет. А что, зачем корочка, вот кому это надо? И, понимаете, бьют не по паспорту, бьют по лицу. Поэтому вот я смотрю сейчас на то, что происходит с, ну, якобы такими зожниками. Ну, давайте посмотрим. Я хожу без маски, если, конечно, помогла. И меня обкашливают, кстати, я даже так улыбаюсь иногда. Ну, вот у меня пока нет вот то, что у вас происходит. Или, видимо, произойдет. Поэтому изучите, пожалуйста, если хотите, канал, посмотрите меры не просто профилактики, а вот 4 ножки стула, да, значит, не просто повышение адаптационных возможностей, но и снижение воздействия патогенных факторов и провокация чистки, потому что вас, скорее всего, вы находитесь в иллюзии какой-то своей чистоты, и здесь вам помогают обманываться такие люди, как и Ольга Шишова, Божьев, возможно, и некоторые другие блогеры-фруктоеды, которые сейчас рассказывают о том, что никакого загрязнения нет, а значит нет никаких чисток. Либо то, что вот, ну, за 3 месяца, а то и за там 10 дней вы все почистите. Мы все это с вами обсуждали, и вот результаты. То есть, вот вы там чего-то там, кто-то чистится, готовится к этому полгода, чтобы там, не знаю, посидеть 10 дней на какой-то чистке. Ребята, я чищусь уже, будет 4,5 года. И, значит, из них последние 2 года это чисто соки, плюс сейчас еще просто много различных специй. И чистка это когда вы раз 30, не менее, в день просто обсираете туалет. Когда вас крутят, когда вам больно. Я говорю про тех, кто накопил. Скорее всего, большинство себя обманывает, да. Ну, сейчас достаточно более-не-менее стандартной жизни, лет 10 такой, да. То есть, даже если вы спохватились там вот с получением паспорта и теперь что-то предпринимаете, если вы хватанули лет 10-15 вот последних с теми более-не-менее стандартными продуктами, если все время было блокировано желудочно-кишечный тракт частично,
оно блокировано, все более блокировано на очищение внутренней среды. Частично заблокирована кожа, легкие, ну, почки, печень, они, как правило, все-таки стараются, их функциональность долго держится. Понимаете, там все намного серьезнее. И вот это один из основных посылов канала, где я понимаю, это неприятно, но я пытаюсь вернуть вас на землю. И вот сейчас я наблюдаю, как у этих людей, которые, ну, вроде бы, ну, уже, наверное, все, ну, все нормально. А это ненормально. Это ненормально, если у вас вирус плюс бактерия, микоз к вам вцепился и не отпускает, и на фоне его вы там кашляете, и у вас опять же идет и бактериальное осложнение, например, да. Я считаю, что это ненормально для реально здорового человека. И вот в основном те пациенты, которые сейчас вот тем или иным болеют, они младше меня, и как бы здесь тоже, ну, обратите внимание, я не гадалка, но все-таки вангую то, что будут какие-то инфекционные агенты и какие-то внешние воздействия еще сильнее. Когда, думаю, что уже скоро-скоро. И, по-моему, уже достаточно и так ситуация усложняется. Понимаете, дело не в том, что вы прямо сейчас возьмете и умрете, но некоторые уже жалуются, меня с работы выгнали там, да, за кашель. Ну, раньше, такая сейчас даже нехорошая шутка, что раньше кашелем скрывали то, что попортили воздух, а теперь просто легче попортить воздух, потому что за кашель вас просто теперь будут расстреливать. Вот, но даже так называемые зожники, я вижу, как испытывают вот такие всякие трудности. Ну, давайте посмотрим. Вот я пока вот держусь и пожалуйста, кому не хватает информации, кто не может, не хочет потратить время на изучение того же нашего канала, добро пожаловать на консультацию, хотя бы я вам покажу, ну, как я вижу ваше состояние. А само тестирование на вирус, если есть вот подозрение, у вас страх, у нас оно бесплатное, коротко просто вам говорю, мне самому важна вот эта информация, под роликом можете написать, если у вас симптоматика страшного страха, да, понятно, то, что вот что-то странное именно происходит, потому что если вы и так болели, всегда грипповали, ну, а что вы ожидаете, да? Вообще-то, вот звоночки уже давно прозвенели. Значит, у нас есть ролики по РЗ и ОРВИ, и как дать облегчение именно во время своего состояния. Это и фитотерапия, и специальная гомеопатия, и приготовление назоида с себя с батарейкой и фольгой. Тренируйтесь уже сейчас. Когда вам будет плохо, а сейчас это резко происходит, понимаете, у вас уже голова не будет соображать, как приготовить назоид с себя. Ну, для тех, у кого есть прибор, которым я работаю, мы на консультациях с вами учимся, и у вас есть замечательное оружие, вы готовы, вам надо просто потренироваться. Вот не ждите, когда уже грянет гром, уже сверкнуло, понимаете? Уже волна идет, она пройдется по всем. Просто одних она завалит, а другие выстоят. И, ну, наверное, надо отнестись уже все-таки более серьезно. Так что я не поддерживаю вот некоторое такое отношение фривольное, что да ничего там нету, это все в головах, нет никакого вируса. Да нет, вы знаете, вообще-то есть. И я вижу все-таки, что это специально модифицированный. Хотя я не вижу там реально какой-то большой опасности. Но вот проблема в том, что дополнительная пошла вот эта нагрузка, на волне которой можно
можно дальше вести психотерроры, экономические и политические, скажем так, перетрубации. Есть, никто не отменял и то, что и так ходило, это и остальные инфекционные агенты, да и вообще-то у нас, вот мы с пациентами это обсуждаем на консультациях болезни, у нас и до вот этих пандемий официально болезни молодеют со стремительной силой. И как бы инфекционные агенты и так становились сильнее, а условия внутренней среды еще с более раннего возраста все хуже, все закисленнее, да, и полевая устойчивость ниже. Поэтому деградация, вырождение, оно было и до. Сейчас просто это, нам показывают это в более ярких красках. Я не знаю реально, сколько реально человек страдает вот от конкретного этого там вируса, да. В свое время измерял, у меня не было там никаких страшных цифр, но мы видим с вами различное воздействие, мы видим с вами, что население очень слабенькое, и, собственно говоря, и без этого вируса тут можно было уже устраивать, по сути, объявлять пандемии. Она есть, но эта пандемия, по сути, разрушение внутренней среды, и на основании которой просто невозможно существовать в здоровом, гармоничном состоянии. Поэтому опять вангую вот такое разделение миров, потому что есть люди, которые останутся в страхе, в зависимом положении того, что на них все время нападают инфекционные агенты, всех их заражают, государство им все что-то должно, они просто рабы, желательно, чтобы им четко указывали, будет жить как биороботы, они будут требовать, чтобы им давали, чтобы только вот пенсия была, хотя доживут ли они до нее, и они будут зависимы от лекарств, да. Я был в каком-то таком промежуточном положении, как социум и родственники меня к этому как-то, поставили на эти же рельсы, и как, некоторые, кто сейчас смотрит, да, я также еще до сих пор пытаюсь, отойти от этих рельс, идти своим более независимым путем, но при этом не выходя из социума, взаимодействуя с ним. Но есть вот такое разделение, и вы просто так не достучитесь до людей, которые хотят продолжать подсознательно, им удобно, они настаивают на этом пути зависимости и перекладывания ответственности. Об этом вы сейчас часто слышите от других блогеров, но это правда, это очень заметно. Взять ответственность на себя за свой сценарий, и это уже полдела, но надо и на физическом уровне высвободиться от залежки. Понимаете, вы пришли в банк и сказали: теперь я буду хорошей девочкой, мальчиком, вы знаете, теперь я вас и кредиты брать не буду, но вы расплатитесь по прошлому. У вас там набежало проценты. Нет, подождите, я же сейчас хорошая. Все, вот с этого момента теперь просто замечательно. Никуда долговая история так не аннулируется на физическом уровне. Вы ее на тонком плане поправили, это намерение. Вот у вас намерение быть хорошей девочкой, и теперь больше не брать в долг. Вы набрали уже. И вам надо как-то реконструировать этот долг, да, а не просто его все время куда-то перекладывать. Рано или поздно может не получиться уже куда-то переложить и накроет такой лавиной. Поэтому такое разделение, скорее всего, будет, и уже сейчас видно, что нам не получится прямо на одной территории существовать людям, которые там в противогазах будут, да, не знаю, выходить в цепях каких-нибудь, то есть, какое-то время, видимо, такое будет разделение, и какие-то будут обязательно территории свободные от страха, да, с какой-то другой жизнью. Возможно, там какие-то города, вроде как Москва, будут полностью оккупированы таким страхом, и
там просто не дадут там не будет смысла там находиться для человека, который ищет какое-то соитие с природой, либо будут какие-то там районы, может быть, какой-то район более свободный, в пригороде, например, да, но к этому спокойнее надо отнестись, потому что, ну, эзотерики, в принципе, говорили об этом вот разделении таком, ну, на физическом уровне это же тоже будет, вот как-то оно так выглядит очень интересно, и когда я ловлю взгляды сейчас людей, которые в жару, там, где я нахожусь, идут в этой маске, старики еле дышат, и они, мне немножечко неловко, что я вот, мне все нормально, я не боюсь, да, как бы, я дышу, и при этом я-то понимаю, что человек это делает вообще напрасно, то есть это вообще не нужно, это только ему хуже. Либо это бабушка боится, что она кого-то заразит, такие мучения вряд ли. У нас в России, в том регионе, где я нахожусь, никто так особенно друг о друге не задумывался, и тут вдруг, да, вот, да и власти никогда так не бились тут за наше здоровье, и тут вдруг, ну, прям готовы вот ограничить нас во всем, и повязать, и к батарее наручниками, ну, только чтобы вот выжила особенно какая-нибудь бабушка, да, которые что-то как-то особо только в день выборов вспоминали, и то, чтобы правильно выполнила свой долг, либо не сувалась. Таким образом, я испытываю, да, какое-то, не знаю, как вы, мне неловко, конечно, да, но ну, не то чтобы стыдно, но представьте, что у вас две руки, а рядом идет кто-то только вот с одной. И может быть, здесь есть какое-то такое чувство, что, ну, что здесь кого-то что-то лишили. Но здесь важно понимать эзотерически, да, на метафизике, это выбор этих людей. Это их выбор, хотя они это конкретно такими словами бы не описали. Но это все равно подсознательный их выбор. Поэтому, пожалуйста, подумайте о себе, и возвращаясь к молодежи, да, не надо игнорировать и впадать вот в какую-то иллюзию, и там вот тоже пытаться, что есть какое-то там одно чудо-средство, какие-нибудь там дрожжей, хиноцеи или чего-то. Что касается того же этого бластомикоза, там берет только очень сильная, хорошая терапия. Хотя, ну, сильный достаточно организм может постепенно через такие вот обострения, какие-то температурные кризы подавлять этот бластомикоз. Да, это возможно. И что касается вируса, то там около 10 дней, ну, то, что я наблюдаю. Но страшны именно осложнения, в том числе, например, бактериальные. У каждого все равно нужно смотреть свою картину. И если меня, пожалуйста, не спрашивайте только вот, я вам скажу, что это вот такой вирус, либо такая бактерия, либо такой микоз. А конкретно, что вам пойдет, да, если вы хотите, это только на индивидуальной консультации. Давайте договоримся. Либо вы сами берете полностью ответственность на себя, либо какого-то другого там доктора, пожалуйста. Андрей Широков, клуб Эфлер, природоцелитель. До скорых встреч.